специально прилетел в Уфу вчера, чтобы выступить для вас, друзья. Поэтому давайте ему подарим двойную, тройную порцию аплодисментов из города Волгоград. Анатолий Милов! Встречаем, друзья! Спасибо. Меня зовут Анатолий Милов, я сюда прилетел вчера из Волгограда и буквально успел за пару часов, поскольку прилетел поздно, посмотреть Уфу. И Уфа очень красивый город. Так что, а вы все тут с Уфы? Поднимите руку, кто с Уфы? А кто иногородний? А с Волгограда есть кто? Все. Тема моего выступления «Как удвоить продажи в Инстаграм с бюджетом 800 рублей». Причем первая часть выступления будет «Как поднять продажи без вложений», то есть практические советы, поскольку я сам являюсь СММщиком, по сути, у меня СММ-агентство. И то, что за 3 года мы обнаружили, какие фишки, какие советы вы все сможете применить буквально сегодня. То есть практические советы будут без вложений. И, собственно, также мы создали с партнером сервис по Instagram Zevs. А кто не слышал про Zevs? Вот, мы уже становимся известными потихонечку. Создали сервис по продвижению в Instagram Zevs. И также я написал книгу «Прибыльный бизнес в Instagram», которую тоже сегодня вам всем подарю бесплатно. Сначала пойдем по оформлению профиля. Как сказал, советы будут практические, и особенно поможет тем, кто что-то уже продает. Кто что-то продает в Instagram. Примерно половина зала. Вы сегодня сможете это сразу применить. Возможно, советы будут какие-то банальные, но старался сделать так, чтобы все применили. Первое. Поле имя. Ключевое слово бизнеса не больше 3 слов. Многие пишут здесь Марина, Катя, буквально свое имя вписывают. Неправильно. Если вы что-то продаете, в поле имя должно стоять ключевое слово бизнеса. Если вы по Уфе продаете, то фирма Уфа, одежда Уфа, парикмахер Уфа, Елизавета, какой-то сейчас девочка была, Елизавета, парикмахер Уфа. Почему? Потому что Инстаграм индексирует то, что стоит в поле имя. Если у вас там стоит одежда, значит это одежда. Если стоит одежда Уфа, значит твоя одежда по Уфе. Если человек в Уфе будет вводить одежда, то ваш аккаунт с большей вероятностью появится в поиске, и вы получать будете органический трафик бесплатно. Дальше. Описание аккаунта. Самая важная информация для целевой аудитории. Как мне надо вариант, то есть вообще где нет описания, как надо. На что обратить внимание? В описании вы пишете не про себя. Нет смысла писать, сколько вы лет на рынке. Людям вообще пофигу, когда они заходят на ваш аккаунт, сколько вам там лет. И так далее. Гарантия качества, лучшие цены. Вот это все вот, никакой ценности не дает. Что действительно дает ценность? Это то, что люди, ваша целевая аудитория, сможет сразу понять, боли, какие решаете вы. Вот, например, пример здесь. Одежда для детей. Возраст 3-14 лет. Сразу отсекаются те, у кого дети не попадают в эту возрастную категорию. Рост. Собственное производство, значит уже доверие больше. Отправляем по всей России. Опять же, гибкость. Любые способы оплаты. Снова гибкость. Если у вас что-то вы продаете, в описании надо указать то, что поможет вашей целевой аудитории выбрать именно вас. Почему стоит купить у вас? Дальше. Ссылка в поле «Сайт». Многие здесь либо вообще ничего не пишут, либо вставляют реально на свой сайт, либо вставляют профиль ВКонтакте. Во-первых, нельзя уводить людей с одной социальной сети на другую. Человек зашел в Инстаграм, он должен здесь и остаться. Если у вас очень много продаж уже, можно вставить ссылку на сайт. Если много продаж, и вы не успеваете и решили уже, пусть лучше только входящие заявки были. Но если сейчас у вас еще заявок мало, то самое оптимальное ставить туда такую кнопку WhatsApp, вот эту вот, активная. Суть в чем? Если человек нажимает на эту кнопку, открывается сразу с вами диалог в WhatsApp. То есть максимально просто. Вот пример девочка, фотограф Калининград. Допустим, я захотел с ней связаться. Нажимаю ссылку, сразу открывается с ней WhatsApp, могу задать вопрос. Все просто. Максимально упростите способ связи с вами. Это повышает, опять же, продажи. Например, вот здесь ссылки вообще нет. У нее, допустим, там 5 заявок в директ. А вот эта ссылка есть. У нее будет 7 заявок в директ, 10 заявок. И еще там 3 в WhatsApp. Понятно? Дальше. Обработка фотографий. Не знаю почему, но многие думают, что фотографию можно сделать простую, на камеру и сразу выкладывать без обработки. Опять же, первое впечатление портится. Вот 2 фотографии. Какая лучше? Разумеется, которая справа. Приложение VSCO. Есть бесплатные фильтра, есть платные там фильтра. Скачивайте приложение в App Store или в Play Market и каждую фотографию делайте качественно, обрабатывайте. Разумеется, например, вот этот Stock Rich
случае, конечно, это дорисован не в этой программе, но суть понятна. В ней можно сделать цветовую гамму, коррекцию и так далее, чтобы фотография была качественная. И все фотографии должны быть ваши качественные. Лучше делать меньше, но качественно, чем работать просто на количество. Дальше. Вот такие многие тексты видели, наверное, уже, когда какая-то публикация идет, какая-то статья, новость, еще что-то, анонс, и сразу цепляющий заголовок. Бесплатное приложение Snapseed. Скачивайте, можете делать вот такие разные штуки, там много всяких прикольных шаблонов. Далее, описание под фотографией. Тут вообще проблема, потому что большинство людей не копирайтеры, не умеют красиво писать, но есть несколько буквально простых правил. Во-первых, пишите для людей и никогда не пишите на отвали, как вот этот первый вариант. Милая пижамка, как у Алены Забулаевой, наличие, размер и цена. Но видно же, что на отвали написано, то есть человек спешит, ему как бы, ну вот. И второй вариант. Прихожу к своим подписчицам, моим мастерицам, производству, говорю, девочки, мои любимые подписчицы. То есть она подписчицам обращается уже с любовью, мои любимые. У кого захочется купить, у первого варианта или второго? Но, разумеется, у второго просто с душой. То есть тексты должны быть с душой, не на отвали. Лучше сделайте меньше, но душевно, чтобы было приятно читать. Это первое правило. И второе правило, не менее важное, это опрятность. Первый текст, как мне надо. Вот такой текст захочется читать вообще? Ну, не хочется читать, сразу хочется закрыть. В глазах рябит, хэштеги спамят, нельзя так делать. Текст должен быть опрятный. Как вариант, вот второй пример, то есть поделить на блоки. Описание, контактная информация, какие-то хэштеги и так далее. Причем, по поводу хэштегов. Кто слышал такую штуку, как теневой бан? Ага, половина зала. Расскажу. Если вы ставите одни и те же хэштеги, примерно, каждый пост у вас парикмахер, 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 там, Уфа, вы ловите теневой бан, рано или поздно, вопрос времени, и ваши посты вообще по хэштегам больше не показываются в поиске, и вы теряете дополнительные охваты. Это называется теневой бан, вешает его Инстаграм за то, что вы спамите хэштегами. Как избежать? Каждой публикации новый набор хэштегов. Например, сделать 3 набора хэштегов, и у вас, допустим, каждая публикация один набор. Какие-то хэштеги могут быть общие, например, парикмахер Уфа, но какие-то другие хэштеги вы ставите разные. И не надо делать вот такую ковер, когда их там 10 штук подряд, некрасиво. Сделайте 5-7. Просто, если хотите больше, делайте разные публикации и все. Нельзя так перегружать. Далее, сервисы для ведения контента. Сервис SMM Planner. Сервис помогает тем, что можно, во-первых, постить с компьютера. Особенно удобно для предпринимателей, потому что не всем с телефона удобно. Второе преимущество, то, что можно делать отложенный постинг. То есть, если вы занятой человек, время ограничено, вы можете сесть вечером, сделать публикации, поставить таймер, и он в течение какого-то времени, там, день, два, три, будет сам публиковать. Второе преимущество. И третье, что можно объединить все соцсети. Вам не надо там репостить ВКонтакте, в Одноклассники, Facebook. Вы сделали один пост, и он сразу публикуется во все соцсети. Сервис есть бесплатные тарифы, есть какие-то платные. Например, с видео там будет стоить рублей 300 в месяц. Далее LinkedIn. Это самый официальный сервис по аналитике аккаунта в Instagram. Если вы что-то уже продаете и хотите больше продавать, однозначно стоит ставить. Почему? Сервис показывает, какой приход аудитории у вас, какое качество аудитории. Мы клиентам, например, так отчитываемся, показываем, что мы приводим вам живых людей, что они с вашего города, что там погрешность минимальная и так далее. Также видно по публикациям, какие хэштеги заходят лучше, какие посты больше увлекаются, в какое время лучше публиковать, в какие дни лучше публиковать. Сервис стоит 270 рублей за один аккаунт. VS Code Snapseed сказал, это 2 приложения для обработки фото базовых. И ниже комментарий от меня, забудьте про идеальное время постинга. К чему это добавил? Если вы пишете тексты неинтересные, никому они не нужны, не полезные, бесполезные тексты, на отвали, то бесполезно смотреть на тайминг. Если текст неинтересен, неважно, когда его публиковать, у него все равно будут минимальные охваты. И другой вариант, если у вас текст интересный, вирусный, полезный, то неважно, когда вы будете публиковать, Инстаграм и умная лента все равно поможет вам этот текст показать максимальному числу людей. Это что касается советов по ведению профиля, оформления профиля. Дальше, теперь по поводу сервисов для повышения продаж. Первое, поскольку мы с партнером заработали здесь, я сейчас про него вкратце расскажу, как вы сможете это применить. И опять, здесь автоответчик. Кто уже видел, как работает автоответ? Подписывайтесь и получаете какое-то входящее сообщение. Кто видел? А кому не нравится?
А продажи кому повышают? Вот единицы. Смотрите. Первый вариант, какой используют все. Спасибо за подписку, ля-ля-ля, купи там что-то еще. Плохой вариант, и всем надоел, поэтому его уже не любят. Как правильно делать? Есть два варианта. Первый вариант. Предложить новому подписчику лид-магнит. Бесплатная диагностика автомобиля. Бесплатная фотосессия первые полчаса. Бесплатно 10 минут кальяна. Все что угодно, но лид-магнит. Предложение, от которого глупо отказаться. Причем, самое идеальное – это сделать предложение и потом что-то спросить. Вот, например, спасибо за подписку, меня зовут Елена, я владелица турфирмы. Елена, помочь вам подобрать тур? Простой вопрос, ненавязчивый. Если будет ответ «да», будет диалог. Или вот другой вариант. Спасибо за подписку. Меня зовут Анатолий, я специалист по продвижению в Instagram. Посмотрел ваш аккаунт сейчас, дать вам 5 советов по увеличению продаж. Ну и, разумеется, вопрос. Простое предложение, от которого глупо отказаться. Бесплатно 5 советов по увеличению продаж. То есть автоответ работает хорошо, если он сделан правильно. Вот эти лид-магниты, это нужно использовать. Вот примеры. Первый пример. Предлагаем бесплатный дизайн-макет кухни. Если интересно, оставьте телефон. Пожалуйста, телефон оставляет. Далее пример с турфирмой. Поможем подобрать тур, оставьте телефон. И третий вариант, опять бесплатный макет кухни. То есть простой текст, который не нагружает человека, куча смайликов, куча там текста. Спокойное, простое предложение. Если будет интересно, он ничего не оставит, и мы больше ничего не будем ему писать. Это первый вариант, как использовать автоответ и как он повышает продажи. Второй вариант. Сделать серию писем, как автоворонка, через посты, через серию постов. Например, я взял пример с Еленой, которая продает свадебное платье. Это наша клиентка из Москвы. Первое сообщение входящему подписчику. Спасибо за подписку. Меня зовут Елена. И вот вам 3 совета, как сэкономить на свадебном платье. И ссылка идет на пост, где действительно рассказаны эти 3 совета. Человек читает эти 3 совета. И в конце опять же призыв. Хотите, вам помогу с подбором платья? Напишите в WhatsApp. Простое, ненавязчивое 3 совета, то есть через пользу получает контакт. Далее через сутки второе сообщение. Кстати, я написал статью, как правильно подобрать туфли под платье. Обязательно прочтите. Снова пост, и в посте будет какой-то призыв. И третье сообщение, уже добивающее после 2 предыдущих. Девочки, у нас завал, поставщик прислал много платьев, мы не успеваем, и чтобы немного разгрузить себя, делаем скидку 20%, ровно на 5 дней. Пишите в WhatsApp или ставьте телефон. Вот такая серия действительно работает. Если вы примените такую серию писем, то у вас продажи сразу выстрелят. Прогноз продаж. Примерно через Зевс можно привести, допустим, 1000 подписчиков. Всем 1000 подписчикам пришло 1000 таких предложений на бесплатную услугу. Примерная конверсия 5%. Это мы тестировали на автосервисе. То есть из 1000 подписчиков предлагали всем бесплатную диагностику автомобиля. 50 откликов и оставили телефон. Примерная конверсия на диагностике была около 30%. То есть один этот инструмент автоответа уже привел в автосервис 15 клиентов. Другой вариант, когда уже серия писем. Там уже, конечно, побольше. То есть там конверсия 10% и конверсия 30% была в заказы. 30 новых клиентов. Как думаете, сколько стоит сервис? Вот этот сервис, он платный, разумеется, за 1 месяц. Как думаете, сколько стоит? Сколько? 50 рублей. Круто? По-моему, положение глупо не попробовать. И опять же, вот Геннадий говорил про лид-магниты. Лид-магнит. Бесплатно 15 дней автоответа. Кто хочет попробовать, с айфона можете просто камеру навести на QR-код, зарегистрироваться, и там дальше будет инструкция 15 дней бесплатно. Захотите – оплатите, не захотите – не платите. Вот предложение, от которого глупо отказаться, потому что это бесплатно. 15 дней. Если у вас Android, надо скачать приложение, там с QR-кодом сканер. Ну, думаю, тоже разберетесь. После регистрации, сейчас такая простая инструкция, в правом углу надо переключиться на Zevs автоответчик. Во вкладке управления услугами, которая здесь слева. Здесь. Во вкладке управления услугами нажать «Добавить слот» и ввести промокод SMM 2019. Промокод сделан специально для вас, получит 8 дней еще бесплатно. 7 стандартных, 8 по промокоду. Вот первый вам бесплатный подарок. Второй. Умностоловин. Кто знает, что такое умностоловин? Половина зала знает. Поднимите руку, кому не нравится. Вот
кто не любит, как правило, это те, у кого продажи не повышаются за счет этого, неопытно настроили, либо обратились к специалистам, были обмануты, либо вообще не нравится, когда на вас подписываются и тоже не хотите это использовать. Но предприниматель должен, по идее, мерить всю прибыль. Если вы поставили это, и вам продажи у вас увеличились, значит вы все сделали правильно. Если у вас было 10 продаж, вы включили масс-фолловинг, их стало 20. Разве вы выключите его, потому что вам просто не нравится? Скорее всего, оставите. Что делается в Зевсе? В Зевсе идет на одного касания при масс-фолловинге 5 касаний. То есть на одного человека 5 касаний. Лайк, на фотку, на комментарий, подписка, просмотр истории, лайк при отписке. Таким образом человек 100% вас увидит. Например, вы продаете, ну пусть будет это свадебное платье. Вы собрали конкурентов, кто тоже продает свадебное платье в Уфе. Как только у конкурента спросили, как купить, вы тут же на него с вашего аккаунта Зевс подписывается в эту же секунду. И он видит, что вы тоже продаете свадебные платья. Далее он подписывается на вас. И дальше работает ваш автоответ, воронка, приглашение на примерку. И, разумеется, когда у человека будет выбор купить у первого конкурента или у вас, вы уже выигрываете. Таким образом, Зевс вам повышает продажи. Разумеется, переманивая конкурентов. Кому-то это может быть некрасиво, но это бизнес. И, разумеется, фильтрация различная. Подписки, количество там подписчиков, аватарка, пол, возраст, город, с Уфы, чтобы были все и так далее. Все это можно сделать. Например, я продаю детские вещи. Мне нужны мамочки 25-35 лет с Москвы. Собираю детские магазины, то есть прямых конкурентов, кто то же самое продает. Ставлю Москва, женский пол, возраст. И ставлю мониторинг новых комментариев, новых подписчиков. Здесь будут их касаться, они будут видеть мое предложение, аккаунт клиента, например, подписываться. И дальше уже будет воронка работать. Либо бесплатный какой-то лид-магнит, либо какие-то серии писем. Опять же, вам сейчас тоже будет подарок. То есть, когда все зарегистрируетесь дома, разумеется, не с телефона, то добавляете аккаунт, добавляете просто 50 конкурентов или 25, ставите фильтрацию какую угодно, подписчики, лайки, страна, город, пол, возраст, все, что захотите. Какая аудитория нужна, такая будет приходить. Все, запустили продвижение. Сделайте это за 10-15 минут. На рынке много сервисов, но мы, поскольку занимаемся сами СММ, и я 3 года занимаюсь, мы с партнером смотрели, какие сервисы, какие минусы, какие плюсы. И сделали просто, предложение, которое глупо не попробовать. Поэтому сейчас потихонечку мы становимся более популярными. Здесь приводит примерно за месяц от 700 до 1000 подписчиков за 1 месяц работы. Всем этим 1000 подписчикам, разумеется, вы настраиваете лид-магниты, рассылаете ваше предложение и получаете реальные продажи. И опять же, цена за 1 аккаунт за месяц 390 рублей. По промокоду SMM 2019 МФ сможете получить бесплатно 15 дней. Попробуйте, не понравится, не платите. Понравится, пользуйтесь. Причем там мы сделали еще функцию «Настроить за меня». У нас есть сотрудники, которые занимаются продвижением. То есть, например, у меня стоит от 10 000 рублей. Но поскольку там мы работаем на объем, там стоит 990. Кто не хочет заморачиваться, нажимает кнопку «Настроить за меня», и специалист, который делает у меня это за 10, вам делает за 3990. Вы ничем не занимаетесь, за вас все настраивают. И последняя фишка – массовый просмотр историй. Кто про это слышал что-нибудь уже? Буквально единицы. Массовый просмотр историй – это как раньше мы с фолловингом, когда не было лимитов. И сейчас в Инстаграм нет лимитов на просмотр историй, к сожалению, или к счастью, для кого как. Получается, с вашего аккаунта можно смотреть тысячи, сотни тысяч историй других людей. И что сделали мы сразу в Зевсе, разумеется. Вы просто переключаетесь на массовый просмотр сторис, добавляете конкурентов, не меньше 5 миллионов, чтобы было подписчиков суммарно, и он у всех подряд будет смотреть истории. И те, кто увидит уведомление, что истории посмотрели вы, переходят на ваш аккаунт, и если ему это интересно, он подписывается. Если не интересно, не будет подписываться. Таким образом вы получаете целевую аудиторию. Причем сейчас здесь на слайде не показано, но буквально 2 дня назад мы внедрили еще по геолокации, то есть можно поставить по Уфе. Мы внедрили хэштеги, можно поставить хэштег Уфа. И мы добавили функцию своего список загрузить. То есть вы можете загрузить свой список своей целевой аудитории, и это все будет работать у вас. И вы получать будете продажи. Все, одна кнопка запустить, больше ничего. И еще, за 3 года работы я сделал специальные мануальчики, которые вам помогут. Тоже, опять же, бесплатно. Это как почистить боту на аккаунте, как хэштеги подбирать, как доноров подбирать, как автоответ настроить правильно, чтобы он продавал. Как чистку боту сделать, оповещение в Telegram сделать, чтобы вы моментально видели, что у вас новая заявка. Как тексты писать хорошие, не сухие, а интересные. И вот это все я вам скину бесплатно. Единственное, что я не могу сюда прикрепить ссылку эту. Напишите мне в блог,
Просто скинь мануалы. Поэтому QR-код откроется мой блог ВКонтакте. Я блог свой веду, там 8 тысяч подписчиков. Вот. Оттуда, собственно, вся моя деятельность идет. И кто напишет мне в блог, просто скинь мануал, я вам всем скину сегодня бесплатно. Это будет вам такой подарок. И еще один подарок, это моя книга «Прибыльный бизнес в Инстаграм». Она продается на Озоне, стоит там, по-моему, 400 рублей. Писал ее где-то полгода, в ней 256 страниц. Кому это тоже нужно, напишите мне в блог, и я вам тоже скину всем бесплатно мою книгу. Не надо ничего платить, все полностью бесплатно. Хотя я считаю честно, что бесплатно не особо ценится, но если вы что-то примените, например, из книги буквально возьмете пару советов, примените, опять же продажи вырастут, получается, что вы сделали это без вложений. Как сказал, сервисы все, получается, можете попробовать бесплатно. Это опять же предложение, которое вы можете. Это, разумеется, лид-магнит, как раз было, о чем говорил Гена. Вы пробуете, нравится, оплачиваете, не нравится, не оплачиваете. В принципе, на этом все. Спасибо большое. Стоп, еще один момент, маленькая просьба. Поскольку приехал с Волгограда, хочу частичку Уфы с собой вести. Если вас не затруднит, я сейчас сделаю селфи, вы похлопайте, пожалуйста. Спасибо. Анатолий Милов, ваши аплодисменты, дорогие друзья.